Добрый день или бодрый день. Думаю, потихоньку начнем. Меня зовут Евгений Лыткин, я владелец сети кофеин «Бодрый день» в городе Якутске. Так, тема сегодняшнего дня получается, как управлять кофейным бизнесом во время пандемии. Здесь есть такой один момент, как все-таки у меня сеть кофеин «Кофе с собой», то есть у нас нет посадочных мест в наших кофейнях. Люди покупают кофе с собой и уносят его. Ну и потребляют, соответственно, где-то в дороге, по пути, в машине. Соответственно, тех ограничений, которые накладываются сейчас на общепит, в таком широком смысле слова, в ресторанах, где есть посадочные места, для нас это не актуально, в принципе. Единственное, что если у вас кофейня, например, находится в торговом центре, на фудкорте, и торговый центр закрыт, и фудкорт тоже закрыт, то, соответственно, кофейня работать не может. Еще о том, как начинал я работать в кофейном бизнесе и как я туда пришел. В 2016 году, точнее, начнем сначала, да? В Якутске мы запускали кофейню «Шоколадница». Это был 2012 год. Меня пригласили туда работать. И начал работать в шоколаднице. Сначала доставщиком, там такие были специальности, но потом в конце, через пару лет, уже я стал управляющим кофейней шоколадницы в Якутске. Мы находились в ТРК Туймады. Это была первая кофейня такого формата в Якутске, по франшизе открытая. В дальнейшем открылись Travelers Coffee, который сейчас уже вырос до 4 кофеин. И формат стал очень популярен в городе. Кофейня «Бодрый день», сеть. Это российская сеть. Сейчас она называется международной, потому что есть в ближнем зарубежье кофейни. На данный момент в ней около 150 кофеин по всей России. От Москвы до Владивостока. Они родом из Новосибирска. Они запустились в 2012 году. Основатели — это Алексей и Александр. Они были сами бариста и запускали такой формат в 2012 году, когда этот формат еще был, в принципе, никому не известен тогда. И все считали, что кофе — это значит обязательно надо сидеть за столом и пить его из чашки, но никак не потреблять его кофе с собой в пути или в машине где-то. Так. Далее. И в 2016 году мы открыли кофе-точку, кофе с собой в ТРК Туймаде на фудкорте. И что могу сказать? Это первое открытие. Мы сначала стояли в одном месте, потом нам пришлось переехать в другое место, когда мы поняли, что стоять нужно в том месте, где есть трафик. Потому что гость, например, ему бывает сложно, вашему гостю потенциальному, повернуть, сделать крюк 50 метров для того, чтобы подойти к вашей кофейне. Потому что, все сейчас спешат, у всех время дорого. Поэтому, если ваша кофейня стоит прямо ему на пути, то есть он идет и видит вашу кофейню, ему ничего не стоит подойти, взять кофе и пойти дальше. Вот так работает кофе с собой на данный момент. Если, например, вы где-то за углом встанете от основного трафика, то ваша кофейня не будет работать так, как вам хотелось бы. Это такой совет. Сейчас мы выросли до 4 кофеин в Якутске. Первая кофейня, повторюсь, была открыта в 2016 году. Потом мы там же на фудкорте переехали в другое место, где основной трафик, и она стала работать хорошо. В дальнейшем мы сейчас, в прошлом году, 1 мая, запустили кофейню немножко другого формата. Она в торговом центре «Глобус» находится. Там такое уникальное здание, для города Якутска, то, что это одно из старейших зданий города, каменное, и у нее окна, то есть она стоит на фундаменте, и окна выходят прямо на улицу, на очень проходимую улицу в центре города, и через это окно мы сейчас, например, продаем кофе, и людям очень удобно, особенно в летнее, осеннее, весеннее время, они просто идут по улице по своим делам, подходят к нашему окну, покупают кофе и уходят. В городе практически больше нет, потому что везде дома стоят на сваях.
Если делать где-то в окно, то людям нужно подниматься по лестнице наверх, а это сложно, это долго, и людям, ну, это неинтересно. Вот. Вторая кофейня была открыта в прошлом году 1 мая. Вот скажу так, третья кофейня открылась у нас 7 января в этом году. Мы открыли ее на продуктовом магазине Bakery Street, сейчас называется Оржанка. Кстати говоря, что это было удачное открытие на самом деле, потому что никто же не ждал пандемии. И когда наш торговый центр были закрыты оба, то есть, значит, у меня получилось, что 2 кофейни первые не работают. И, соответственно, вот, ну, как все остальные никто не работает, было сложно. Денег нет, аренду платить надо, не во всех местах, конечно. И мы продолжали работать в третьей кофейне, потому что мы находились в продуктовом магазине. То есть, получается, люди покупают продукты, в соседней кассе, грубо говоря, покупают у нас кофе тоже с собой. Это нам очень помогло, так сказать, удержать персонал. Ребята работали, продолжали, получали какую-то зарплату. Ну, первое время, конечно, во время пандемии гостей было очень мало, потому что была самоизоляция, все сидели по домам. Только в мае, где-то после праздников майских, 9 мая, когда какие-то ограничения сняли немножко, ну и президент наш, вы помните, да, президент сказал о том, что выходные дни заканчиваются. После этого сразу всплеск активности деловой жизни в городе, ну, это сказалось на выручке. И, как сказал, как говорится, да, то, что любой кризис – это время возможностей, потому что появляются новые арендные площади, и кто-то, может быть, перестает работать в это время, у кого нет ресурсов для того, чтобы дальше жить. И, соответственно, площадь освобождается, и нужно искать новые места. И в этом плане нам повезло. Мы открыли 4-ю кофейню 1 апреля. Мы открыли ее прямо на парковке. То есть есть торговый центр Саха-Экспоцентр. Торговый центр Саха-Экспоцентр, они тоже закрылись, они не работали, и они на своей парковке стали ставить киоски и сдавать их в аренду, чтобы какие-то деньги, конечно, шли. И мы отозвались первыми на это объявление. Первый же киоск мы взяли в аренду, совсем немного туда в него вложились, перевезли оборудование, ну и стали работать. Первое время, конечно, там гостей никого не было. Ну, также режим самоизоляции продолжался целый месяц. Ну, нарабатывали трафик какой-то. И на данный момент, когда торговый центр открылся, со вчерашнего дня, выручка там очень хорошая стала, потому что людей, гостей торгового центра, посетителей очень много. Так, по управлению кофейным бизнесом, да? Ну вот, многие кофейни, конечно, не работали, которые находились в торговых центрах. Можно было поступить как мы, то есть можно, по идее, никто не знал, конечно, насколько это будет долго. Поэтому можно было, например, кофейня, если она у вас не работает, то ее можно перевести. Обычно кофе с собой, это же торговая стойка мебельная. Ее, в принципе, можно в течение дня разобрать и в течение дня собрать на новом месте, кофейное оборудование перевести и запуститься в другом месте. Другое место – тот же самый продуктовый магазин. Это был выход для тех, кто не работал. В плане управления кофейным бизнесом во время пандемии, что поменялось? Ну, в принципе, ничего не поменялось в плане того, что только вот пришлось с теми ребятами, которые не работали, договориться о том, что они уходят в неоплачиваемый отпуск. Сейчас они все работают обратно. Так. Ну, это вот о том, как мы работали. Кофейный бизнес. Если хотите, задавайте вопросы. Здесь есть раздел «Вопросы». В нем вы можете задавать. Ну или просто пишите в чате, я буду вам говорить. Может быть, у вас есть идеи о том, как развить кофейный бизнес, могу посоветовать. С чего начать, куда обратиться, на что обращать внимание.
Так, следующий вопрос у нас еще одна тема. Это что помогло выжить во время пандемии кофейного бизнеса моему? Конечно, очень большую помощь оказало государство, так как мой АКВЭД и моя деятельность входит в список пострадавших, поэтому были начисления за апрель месяц, за май месяц на тех сотрудников, которые у меня были зарегистрированы на 1 число, мы получили на них МРОТ. Сейчас в нашей команде около 8 человек. Франшизы. Почему мы работаем по франшизе? Могу сразу так сказать. Например, франшиза вам дает сразу же все регламенты, как нужно работать, дает вам, советует вам, рассказывает, занимается вашим маркетингом, дает вам те же самые технологические карты на напитки, дает вам маркетинговые, например, вы запрашиваете у них меню, они вам делают новое меню. То есть в этом плане самим вам думать и заниматься незачем, в принципе. Франшиза, вот эти 4 года, она мне очень помогает в плане того, что у них есть определенная идентика. Так, интернет. Проблема с интернетом, минуточку. Да, интернет нормальный, все исправилось. Ну, например, просто я вам скажу, наша франшиза «Бодрый день», они, именно в кофейном бизнесе, да, основное, очень важно же, вот, чтобы вы пользовались хорошим зерном, чтобы у вас на выходе был вкусный кофе. На самом деле, вот на рынке зерна разных смесей очень много. И сложно подобрать такую смесь, которая бы понравилась вашим гостям, и стабильно на ней работать. Может быть такое, что вот вы выбрали какую-то смесь, на ней работаете, и эта компания перестает продавать эту смесь, и вам нужно искать новую. И это такой постоянный процесс, когда вам приходится что-то новое искать, что-то подбирать, да, например. А франшиза, она создала свою собственную смесь, вот, смесь бодрого дня. Очень хорошая смесь, мы на ней варим очень вкусный кофе. Нашим гостям нравится на протяжении уже 4 лет. И все говорят, что кофе вкусный в бодром дне. И эту смесь мы всегда у них получаем. Берем от них по хорошей очень цене. И я знаю, что эта смесь у них будет в дальнейшем. Франшиза никогда не закроется. Можно работать сколько угодно и не переживать об этом. Это во-первых. Во-вторых, они вам отправляют технологические карты на приготовление кофе. Помогает вам во всем. То есть вы говорите, мне нужны, например, инструкции, как работать бариста, инструкции по обучению бариста, чтобы они как правильно варить кофе, какие-то регламенты, какие-то вот, да, у них, например, сейчас во время пандемии мы в франчайзе все вместе как бы делились своим опытом, кто как работает, где что можно сделать, где можно сэкономить, где улучшить. Был такой очень хороший интенсивный обмен опытом. Я думаю, что это всем помогает на самом деле. И еще такой третий момент, что в ресторанах, вы же знаете, постоянно обновляется меню, и каждый раз шеф-повар, например, да, если у вас свой собственный бизнес, да, у вас должен быть свой шеф-повар, который создает новое меню. И это происходит каждый сезон. И на самом деле это такой очень сложный процесс составления нового меню, составления новых тех карт. Все должно быть просчитано, каждая копейка посчитана, себестоимость продукта посчитана и так далее и тому подобное. Это сложно, это долго. Ну а в кофейном бизнесе, когда вы продаете кофе с собой, вам нужно же ведь экономить на всем. В принципе, вы не можете постоянно нанимать какого-то шеф-повара или там шеф-бариста для того, чтобы он создал вам кофейные напитки. А франшиза со всем этим помогает. То есть они у себя
в родном городе Новосибирске отрабатывают новые напитки по последней моде, там, самые популярные напитки в этом сезоне, например, да, все это они отрабатывают, присылают нам готовую рецептуру напитков, готовые макеты продажные. У них работает менеджера, которые вам все время советуют, что делать и так далее. Поэтому мой совет – выбирайте франшизу. Сколько стоила ваша франшиза? Тогда, когда я покупал эту франшизу в 2016 году, они не брали роялти, это во-первых, потому что это была достаточно молодая сеть, они тогда существовали только 4 года, и франшиза стоила всего лишь 100 тысяч рублей. 100 тысяч рублей. Сейчас, насколько я знаю, она стоит дороже. И у них появилась роялти. Роялти – это вот вознаграждение франшизе за использование их торговой марки, их знаниями, всего того, что они вам предоставляют. Сейчас франшиза «Бодрого дня» стоит, я уже сказал, по-моему, 200 тысяч. Я точно не узнавал. Вы можете все это узнать у них на сайте. Другие франшизы. На самом деле франшиз кофе с собой сейчас много. Да? Есть тоже такие же, те же самые Coffee Like. Да? Они очень успешные. Coffee Way есть франшиза. Также очень успешная франшиза, которая очень здорово развивается. Есть такие франшизы, как One Price Coffee. Они работают по примеру Кофикса, в том плане, что у них какая-то фиксированная цена на кофейный напиток. Например, все кофе, которые у них представлены, стоят 70 или 80 рублей. Но я думаю, что Кофикс и One Price Coffee у нас в Якутске, в принципе, может зайти. Еще такой важный момент, когда вы выбираете франшизу и вообще собираетесь заниматься кофейным бизнесом, нужно все-таки все пересчитывать на реалии нашей республики, да? На город Якутск именно, да? В плане того, что, например, если вы покупаете франшизу, они вам рассказывают, что ваше вложение составит столько-то, да? Например, 400 тысяч рублей. Туда входит кофемашина, туда входит кофейное оборудование, кофестойка, мебель и покупка их франшизы и так далее и тому подобное, да? Все это, в принципе, можно смело умножать на 30%. Потому что у нас есть транспорт, да? Транспорт. Пока к нам все приедет, у нас все это дорожает. Та же самая кофемашина, пока приедет, она уже будет стоить на 10 тысяч дороже, потому что это транспорт. Все мебель, которая собирается здесь, в городе Якутске, да, кофестойку, она может быть, там она стоит 100 тысяч рублей, да, а здесь она, если вы делаете у наших ребят, она стоит 150 тысяч рублей. Потому что у нас в городе Якутске, все дороже, потому что мы далеко от центра. И, например, себестоимости кофе с собой, самые популярные напитки – это капучино и латте. Там основной ингредиент – это молоко. Это молоко. Да, и, например, молоко, которое используется там, у них в центре федеральном, в центре России, да, оно стоит у них 35 рублей, 40, 45, 50, да, максимум 50 рублей. Это вообще там высокая для них самая цена. А у нас в городе молоко начинается на оптовых ценах от 77 рублей, от 75 рублей. И при этом я вам скажу, что наш покупатель в городе Якутске кофе с собой, он не будет покупать дорого. Цена такая же, как везде по России. То есть мы сейчас средний капучино продаем по 110, по 120 рублей. Да? Такие же цены, они и по России. По России даже может быть где-то дороже, потому что люди там как-то больше зарабатывают, не знаю, там в центральных городах. И они готовы платить больше за кофе. У нас это не так. Поэтому та же самая маржа на любой кофейный напиток, который мы продаем здесь, она на порядок может быть ниже, чем у них. Поэтому я вам говорю, что заранее нужно считать.
Уже в действующем бизнесе, где можно научиться делать меню? Анастасия, вы не могли бы немного уточнить ваш вопрос? Что значит делать меню? Может, вы имеете в виду, у вас есть действующий бизнес, у вас меню есть свое собственное, и вы хотите его поменять? Сделать новые напитки или блюда? Улучшить меню. А у вас именно кофе с собой или какой-то другой бизнес? Кофе с собой. Ну, знаете, вот так скажу, что вот основной все-таки процент, ну вот ваше основное меню, основное меню кофе с собой, оно у всех одинаковое. То есть это обязательно американо, капучино, латте, раф кофе. У вас должен быть мокко, мокачино, что еще? Ну, в принципе, все эти 5 наименований, которые вам приносят больше всего прибыли. Ну, точнее, вот выручки. Все остальное, например, какие-то сезонные меню, холодные напитки. Ну да, летом, конечно, холодные напитки это обязательно. Летом обязательно у вас должны быть смузи, и летом у вас обязательно должны быть холодные напитки со льдом. Не обязательно, например, мохито. Сейчас, если вы хотите добавить новые напитки, можно пробовать самому. На самом деле в интернете очень много напитков. Можно посмотреть другие франшизы в интернете. Можно посмотреть другое меню, которое сейчас работает у других франшиз, у других кофе с собой. У них всегда эта информация есть, например, на сайтах или в Инстаграме. Все свои кофе, напитки показывают, да. При желании можно найти в интернете без проблем и найти рецептуру также, да, по напиткам этим, по холодному меню, например. И просто пробуйте. Например, вы покупаете все ингредиенты, создаете у себя на точке своей кофейни этот напиток, пробуете и понимаете, что да, он напиток вкусный, хороший, почему бы нет. Например, сейчас бодрый день, у нас холодное меню состоит из 5 напитков. Это эспрессо-тоник, это получается у нас эспрессо с тоником, это практически хит сезона, уже второе лето, это самый популярный напиток летний. Во всех кофейнях он есть практически. Есть у нас грейпфрутовый эспрессо-тоник. Ну, он такой более горький на любителя на самом деле. Есть у нас имбирно-вишневый лимонад. Есть, да, лимонад, он без эспрессо идет. Не кофейный напиток, просто лимонад. Есть также айс-кофе обязательно. Летом обязательно нужен айс-кофе. Как контролируете своих сотрудников? KPI ставите? Вообще, у меня выставлена работа с сотрудниками. Каким образом? Я KPI не ставлю, потому что, может быть, да, хотелось бы как-то их контролировать сильнее, но у меня на контроль лично у меня времени нет, потому что я занимаюсь кофейным бизнесом один, сам им управляю. Нету бухгалтера, нету какого-то управляющего кофейным бизнесом, нет никого, то есть я сам. Поэтому KPI мы им не ставим. В принципе, у нас кофе с собой достаточно простой бизнес, за которым как-то по ключевым параметрам следить, не знаю, пока нет смысла. Может быть, в будущем, когда у меня будет управляющий кофейней, на который я переложу оперативное управление, когда он будет заниматься кофейнями вместо меня, да, тогда, может быть, я буду ставить KPI, чтобы контролировать их, контролировать своего управляющего. Помимо кофе с собой, мы
практически ничего не продаем. Первую кофейню мы открыли в ТРК Туймада, и у нас по условиям договора мы могли продавать только кофе. Ну и какие-то снеки, там, что-то такое с собой. И какие-то печенья, например. Ну, все наши франчайзи, коллеги по России продают печенье. Сейчас они продают, ну, овсяное печенье это обычно. Продают какие-то орехи в пакетиках. Есть такие хорошие франшизы, точнее не франшизы, а бренды, которые делают различные орехи. Они в красивой упаковке упакованы. Миндаль, фундук, могут в карамели быть, посыпки какой-то. Их можно найти в интернете, они вам его отправляют, платите и продаете, да? Просто такие вещи, они по себестоимости немножко дорогие. Также мы продаем протеиновые батончики. Протеиновых батончиков на рынке, в принципе, тоже очень много. Самый популярный это Raw Life. Raw Life. И мы продаем сейчас другие. Только в этом году мы стали продавать протеиновые батончики, потому что, наконец-то, вот «Бодрый день», сеть кофеин, франшизы, да, франшиза Новосибирска, они нашли хороших, точнее, они протестировали 4 бренда батончиков у себя в новосибирских своих кофейнях, и вот выбрали одну, которая больше всего гостям нравится. Ну, сейчас мы у них в Новосибирске закупаем и у себя продаем. В принципе, хорошо идет. Люди с кофе с собой всегда готовы взять батончик, перекус. Но не скажу, чтобы они там брали много. Немного, на самом деле мало берут. Да, приходите, конечно, к нам. Бодрый день. Я считаю, что кофе у нас очень вкусный. Кстати говоря, к такому вкусу кофе мы пришли, наверное, только год назад, или, может быть, 2 года назад, потому что сперва, когда мы работали в кофейне, открывал свою кофейню, получается, «Бодрый день», то в самом начале у меня опыта работы с кофе, на самом деле, даже с шоколадницей было мало. Я работал как есть, и наш кофе был, ну, не скажу, что вкусный, он был просто кофе с собой, и все. Сейчас мы стандарты создания кофейной таблетки, экстракции эспрессо, оборудование, как следить за оборудованием. Все это улучшили. Какие-то процессы приготовления кофе мы привели к какому-то такому идеалу. Температурные режимы в кофе, конечно, в кофемашине выставили хорошие именно для нашего зерна. И по итогу я скажу, что 9 из 10 эспрессо, которые у нас выходят из кофейной машины, они отличные. Такого кофе у нас в городе, наверное, не знаю, мало у кого есть, потому что большинство кофеточек, которые работают у нас в городе Якутске, кофе с собой, они варят кофе неправильно, варят кофе не по стандартам, они за этим не следят, они, может быть, даже просто про это не знают. И гость в городе Якутске, он неискушенный, я вам так скажу. То есть он неискушенный, он приходит, он говорит, кофе с собой, ему наливает что-то там, стаканчик он выпивает, он думает, что да, ну так и должно быть, наверное, скорее всего. Кофе с собой он такой, с горечью, может быть, там, не слишком вкусный, не слишком насыщенный, какой-то он такой пустой. Кофе может быть, кстати, тоже. И послевкусие оставляет такое среднее, скажем так. Поэтому конкурентов своих я кофе в основном не пью, потому что он мне не нравится. Так, вопросы. Так, здесь у меня высвечивался личный вопрос, сообщение. Можете ли еще раз его продублировать? Не знаю, как его найти. Для меня, на самом деле, это первый вебинар, и в первой жизни я делюсь каким-то своим опытом с вами. Спрашивайте, задавайте вопросы, что вам еще интересно.
Скажите, пожалуйста, а вот у вас есть кофе с собой уже, да? И давно вы работаете? И может быть какой-то город, если вы говорите, что вы не в Якутске. Вы откуда? Очень хорошо. Но вы открывали не по франшизе, вы открывали сами. Только начинаете работать. Ясно. Самим тоже можно работать, конечно. Да, мы работаем 7 дней в неделю. Я работаю без выходных практически. Каждый день. Зерно кофейное какое вы покупаете? Так, зерно кофейное мы покупаем у нашей франшизы, у Бодрого дня. Они где-то в 2016 или 2017 году, да, в 2016 году наконец разработали собственную смесь кофейную. И уже последние 4 года работаем на этой смеси. Арабика 85%, робуста 15%. Покупаю я у своих, получается, франчайзи за 850 рублей килограмм. Раньше было 810, сейчас 850. Ну, когда вот пандемия и так далее. Какую фирму выбирать по улитке и так далее. Но какой фирмы? Насчет паулик ничего не знаю. В принципе, можно выбирать сейчас вот на Востоке. Здесь работает у нас на Дальнем Востоке фирма Модена. Можно попробовать у них кофе взять. Или сейчас я вам скажу, как она точно называлась. Также очень популярна кофе Tasty. Или Tasty кофе, такая черная упаковка, может, видели. В принципе, у них тоже достойное зерно есть. Кафема. Не Модена, Кафема. Скажу по секрету, что когда бывает у нас перебои с поставками кофе, мы берем именно Кафеме. У них, в принципе, хорошее зерно. Ну, не такое вкусное, как, конечно, как у нас, но оно вполне хорошее. И у них цена, да, правда, у них, конечно, подороже цена, чем мы берем. Да, с Кафемой свяжитесь, у них здесь есть кофейня в городе Якутске, Кафема. И контакты тоже есть. В принципе, с ними можно с ней связаться или откуда угодно. И они конкретно под вас будут поставлять какое-то зерно. Кафема, да. Денис, а у вас своя кофейня? Где находится? Так, ну вот по последнему вопросу, да, что помогло выжить бизнесу? Ну, не до конца. Гриль-кафе с кофе с собой. Хорошо. А машина у вас рожковая или автомат? Еще тогда вот отличие рожковых машин и автомат машин. Скажу сразу, что на рожковой машине вы можете получить кофе очень хорошего качества. То есть вы управляете рожковой кофемашиной, там вы можете получить кофе. А на автоматической машине кофе с отличным вкусом, не знаю, не получится, наверное.
Ну так у вас гриль-кафе, то есть у вас в первую очередь это, конечно, гриль. Кофе с собой это у вас идет как дополнение. Поэтому я думаю, что для гостей автомат вполне нормально. Просто мы вот именно кофе с собой, у нас миссия такая, что мы должны варить вкусный кофе для каждого. То есть миссия кофейни «Бодрый день» в городе Якутске звучит так. Доступный кофе вкусный кофе по доступной цене для всех гостей и жителей нашего города. Чтобы это не было так дорого, как, например, в Travelers Coffee, шоколаднице. Потому что мы варим кофе такой же, может быть, даже вкуснее, чем у них на самом деле. Вот, у нас в первую очередь у нас кофе, а все остальное потом, для кофейни «Бодрый день». Поэтому у нас только рожковые машины, только хорошие темпера, используем сеточки хорошие, обслуживание кофемашины каждый день. Все это обязательно. Без этого никак не получите хороший кофе. Баристы все хорошо умеют, опытные ребята, много лет. Точнее, у меня есть один бариста, который работает, Артем. Его многие знают. Он у нас опытный, с шоколадницей вместе работаем, уже вместе работаем в течение 7, наверное, или 8 лет. У него самый вкусный кофе получается. Кстати, от бариста тоже многое зависит. На будущее рожковое, скорее всего, нового Симонелли. Берите Симонелли и не ошибетесь. Сейчас у нас первая машина была Экспобар Манрок Пульсер 2, которую мы покупали по совету с новосибирцем, да. Сейчас у нас все машины нового Симонелли. Да. Так, вот по поводу поддержки государства во время пандемии так не рассказал. Вот на каждого сотрудника, который работал у нас по белому, получается, мы получили на одного сотрудника 1 брод. То есть вместе, включая меня самого, как ИП. То есть 4 сотрудников у меня было трудоустроено. Я сам, соответственно, мы получали по 60 тысяч рублей за апрель и по 60 тысяч рублей за май месяц. И эти 60 тысяч рублей очень помогли после большого перерыва закупить новый кофе и расходники. Поэтому это было просто здорово. Также мы воспользовались кредитной линией в Сбербанке. Нам выделили кредитную линию на зарплату. То есть сейчас там ежемесячно мы от этой кредитной линии пишем распоряжение на выплату зарплаты сотрудникам. Но вот эту кредитную линию придется потом, конечно же, возвращать. Но я думаю, что сейчас мы начали работать и какие-то деньги пошли, то, соответственно, мы их, в принципе, вернем. Главное, что она, если вовремя вернуть, то она будет беспроцентной. Также хочется упомянуть, сейчас есть помощь государства в виде займов и кредитной линии, которую можно не возвращать. Да? То есть вы Сбербанк, например, Сбербанк в личном кабинете, в бизнес-кабинете, он сам считает в зависимости от ваших сотрудников и предлагает вам какую-то сумму взять на развитие бизнеса, на восстановление деятельности, так называемой. То есть вот мы его тоже оформили, и то есть, какое условие самое главное, да, что мы должны тот список сотрудников, количество сотрудников, которые работали на 1 мая 2020 года, мы должны всех ребят сохранить трудоустроенными до 1 июня 2021, если я не ошибаюсь. Если все эти условия будут соблюдены, то этот кредит на себя заберет государство. То есть оно его отдаст Сбербанку за вас. И на данный момент, например, я вот воспользовался первым траншем этой кредитной линии, и купили мы себе сейчас 2 лидогенератора, кофемашину и кофемолку. Так как мы вот 1 апреля запустили новую точку, и нам пришлось с одной кофейни снимать оборудование, с первой, и все перевозить туда. И сейчас у нас, получается, в торговом центре кофейня не работает, и в ней оборудования сейчас нет. Даже если, например, фудкорт откроют, то мы не сможем работать. Но мы надеемся, что вот буквально на днях кофейное оборудование должно прийти, и мы
легко снова стартанем. Поэтому, если вы пострадавшая отрасль и вы работаете в кофе с собой, у вас есть сотрудники, то поддержка государства есть. Это нам очень помогает. Кстати говоря, торговые центры, торговый центр Туймада, они арендную плату с нас за все время работы, когда мы стояли, не брали. Только коммунальные платежи. Елена, здравствуйте. Запись вебинара, как мне сказали, она будет доступна, если вы что-то пропустили. Где обратиться насчет поддержки во время пандемии? Я думаю, что вот в мой бизнес можно обратиться, они вам все подскажут и все расскажут. Также вся информация есть, если, например, у вас есть личный кабинет налоговой, то в личном кабинете налоговой там можно подать заявление, прямо там же можно подать заявление, чтобы вам, как пострадавшим, выплатили субсидию, которая за апрель и за май. Без никаких подписей, без ничего. Просто нажимаете кнопочку, пишите там, заполняете просто несколько полей и отправляете в налоговую. Потом пишите свой расчетный счет. Ну, если, конечно, ваш АКВЭД находится среди пострадавших, да, вид деятельности. В налоговом кабинете сразу появляется сообщение, что вы входите в список пострадавших в личном кабинете налоговой, и вам доступны субсидии. Например, таким образом я подавал заявление на выплату субсидий через налоговый кабинет, через личный кабинет налоговый. По кредитной поддержке все обращался я в Сбербанк. То есть там также есть и личный кабинет, бизнес онлайн, так как расчетный счет у меня открыт там, в Сбербанке, там достаточно просто тоже. Они сами вам предлагают, рассчитывают. Не скажу, конечно, что просто надо заполнять поля, заполнять заявку, всю информацию, потом с ними общаться. Но возможно. Если, например, у вас нет личного счета в Сбербанке, да, и вы не можете это сделать, то вы можете обратиться в любой другой банк, который занимается этим. Да, Евдокия пишет, можно обратиться. В Якутске сейчас у нас 4 точки. ТРК Туймада, ТЦ Глобус, проспект Ленина 7, магазин продуктовая Ржанка и киоск на парковке Саха-Экспоцентра. Надеюсь, что мы на этом не остановимся, потому что вкусного кофе в городе у нас мало. Спасибо. Так, ну, в принципе, по господдержке все понятно, да? Мой бизнес по горячей линии вам на все вопросы ответит. Если, например, ваш АКВЭД не входит туда, по-моему, буквально на днях список, это список деятельности, которые признаны пострадавшими, был расширен. Вполне возможно, может быть, сегодня вы уже входите в этот список, если раньше не входили. Его постоянно пополняют. Также, например, я слышал новости, насколько я точно не знаю, но сейчас будет собирается, пока не точно, да, собирается делать выплаты на, как сказать, санитарную обработку, да, то есть на маски, на санитайзеры. Каждому ИПшнику, каждому индивидуальному предпринимателю будут уплачивать по 15 тысяч рублей, кажется, в месяц. Как долго это продлится, не знаю.
Пока ждем, пока официальной информации не было, когда это точно будет, но вроде собираются. Тоже деньги, конечно. Потому что сейчас вот очень много денег уходит на то, чтобы покупать маски. Они стоят по 10 рублей, одна маска там в день носят ребята. Также на перчатки, на санитайзеры, на хлоробработку, на те же самые объявления маркетинговые распечатать, что там какие-то объявления о том, что нужно держаться дистанции и так далее и тому подобное. Деньги тратятся, конечно. Ну, насколько я знаю, вот у нас, например, в Якутске многие компании, ну, общепит такой вот, который что-то на вынос продает, им запрещали работать в плане того, что в указе главы не было слова «на вынос», было запрещено, то есть только на доставку, например, да, бесконтактный заказ, потом уже бесконтактная доставка. И в то же время вот в центре был указ, что во многих городах, ну, в других субъектах федерации, да, у них можно было работать на вынос. То есть рестораны были закрыты, а такие кофейни, как «Кофе с собой», они спокойно дальше работали, потому что то есть у них не было никаких посадочных мест, и они продавали кофе, и они работали. Да? Те кофейни, которые находились вот отдельно, не в торговых центрах, конечно. Сейчас только на улице разрешают стоять, да? Сейчас, вот прямо сейчас, со 2 июля, разрешили работать на вынос. То есть вот ТРК Тоймада с понедельника фудкорт будет закрыт, будет для тех, кто стоит на фудкорте, будут сделаны столы выдачи для покупателей, для гостей. То есть на фудкорт зайти не будет нельзя, будут выставлены контактные телефоны, ну, каждой организации, которая на фудкорте есть, да, общепитовской. То есть по этому телефону можно будет позвонить и, соответственно, заказать. То есть прямо в торговом центре вы подходите на фудкорт, не можете на него пройти, звоните, заказываете и получаете заказ на вынос. Что-то потреблять или кушать прямо в торговом центре на фудкорте, ну, запрещено, это да. ТЦ Саха-Экспоцентр, например, у них сейчас KFC работает, у них работает Bakery Street, то есть там тоже все покупают еду, но никто ее там же на месте не ест, это запрещено, но они берут ее с собой. То есть в таком виде сейчас работают торговые центры. Ну, продлили до 14 июля. Дальше посмотрим, как будет. На улице на вынос все работают, разрешено, конечно, сейчас. Ну вот в кофейном бизнесе, да, совет, если вы начали работать, именно, ну, хотите заниматься этим дальше, то есть у вас, например, не кофе как основной продукт, а не идет как дополнение к еде, то там, конечно, вам нужно в первую очередь задуматься о том, чтобы у вас была вкусная еда, нравилась гостям, а кофе они пьют и, может быть, другой напиток выберут, или чай, например, да. Ну, это уже как дополнение идет для увеличения чека, да, так сказать. Если вы занимаетесь именно кофе и желаете, чтобы ваш кофе был вкусный, ну, например, могу посоветовать, ну, советую почитать книгу Скотта Рау. Есть такой писатель, зовут его Скотт Рау. Книга называется «Пособие профессионального баристы». В этом пособии прямо практически с научной, ну, да, с физической, с научной точки зрения описаны все процессы, которые происходят, когда вы варите кофе, когда вы варите эспрессо. И это помогает понять нюансы, почему у вас на выходе вроде бы у вас все есть. Есть хорошая, в принципе, кофемолка, есть ростковая машина, есть бариста, вроде бы все умеет, вроде бы все правильно делает, но при этом вот кофе, ну, посредственный, да, может быть не очень вкусный, пустой,
горький, кислый, да? То есть, ну, не такой, как хотелось бы, да, не сбалансированный напиток, который приносит такое удовольствие. Есть какие-то там отрицательные моменты. Поэтому эта книга поможет вам понять, где у вас ну, тонкий момент, где вы делаете что-то неправильно. Для меня эта книга очень помогла в свое время для того, чтобы сделать на выходе, получить вкусный кофе. Потому что, как я говорю, что когда я начал работать, когда открыли кофейню, то у нас вначале кофе был, ну, сейчас я уже понимаю, что кофе был, наверное, ужасный. А тогда мне казалось, что кофе как кофе, нормально. И все, как обычно. Какие такие мысли были, да. Но сейчас мы варим вкусный кофе, вот, поэтому могу в чате, в принципе, прописать. Да, эту книжку можно прикупить прямо на Озоне. И там Почта России вам ее отправит. Ну или другой почтовой службы. Так, ну, в принципе, все. Будем подходить к концу, так сказать, да. Рассказал вам о поддержке государства для нашего бизнеса кофейного. Рассказал вам о том, как начинать бизнес, на что нужно обращать внимание, да, особенно при выборе франшизы, да. Франшиз кофейных сейчас много, все они в интернете есть, они все есть на разных ресурсах, которые продают каталоги франшиз, франшиза.ру, например, и так далее. Там выбираете себе франшизу, ну, по своим, может быть, субъективным ощущениям, по цене, да, по той поддержке, которую они вам будут давать, например, или по размеру роялти, да. При этом не забывайте умножать все расходы как минимум на 30%. Потому что все-таки это Якутия. Пока сюда едет, пока здесь все делают, здесь все дороже. Вот. И если вы открываете кофейню сами, то, наверное, одна кофейня, ну, вам не даст много денег заработать на самом деле. Потому что первое время, может быть, надо стоять самому для того, чтобы просто, потому что на зарплату денег у вас хватать ребятам не будет, бариста, если вы нанимаете. Такой вариант вполне возможен. Так, да. И то мы вот открыли третью кофейню, вот вторую кофейню через 3 года от начала работы, потому что, ну, денег, так сказать, не было на открытие новой точки. Не заработаешь всех денег сразу на кофе. Так, что еще? Ну, как я знаю, эта запись будет доступна в записи. Вебинар будет доступен в записи, поэтому всегда можете просмотреть заново. Можете писать «Бодрый день, Якутск», Инстаграм. Какие-то личные вопросы, если у вас есть, пишите в директ, я вам, в принципе, могу ответить, ну, чем-то помочь, каким-то советом, что-то рассказать. Все-таки опыт у меня большой и, надеюсь, для вас интересный. Это наш Инстаграм. Ну, в принципе, спасибо, что слушали, задавали вопросы. Было с вами интересно пообщаться. На этом заканчиваем. Приходите пить вкусный кофе в кофейне «Бодрый день» в городе Якутске. До свидания.